Здравствуйте, небольшое гадание. Что вас ждет в личной жизни? Ближайшие перспективы, любовные, романтические, как хотите это называйте. Ну, вот такое гадание. Что вас ждет в личной жизни? Вы можете, пока я перемешиваю карты, задать свои вопросы, более конкретные, четкие, связанные с определенным человеком, или просто вопросы про одиночество. Я расскажу, что сейчас мы имеем в настоящий момент в личной жизни. Может быть, на что-то глаза у вас раскроются. И, конечно же, посмотрим, что вас ждет в будущем. Небольшое гадание, экспресс-гадание для тех, кто хочет разобраться, правильно ли живет. Разобраться в том, правильно ли вы живете и правильны ли ваши ожидания, может быть, в личной жизни. Так, первая карта. Ну, конечно, кто бы сомневался, в гадании на личную жизнь первая карта — отшельник. Самая-самая, по названию понятно, самая-самая одиночная, самая такая вот, казалось бы, безнадежная на личную жизнь. Вы одиноки сейчас, даже если вам так не кажется. Знаете, иногда люди в паре находятся и в браке находятся, и все равно сохраняют душевное вот это отшельничество, какое-то одиночество. Но это только одна сторона, традиционное, всем известное значение карты. В некотором соседстве, и это мы сейчас увидим через минуты, отшельник предсказывает скорый брак. Посмотрим, может быть это, а может быть и нет, может быть совсем наоборот. Здесь карта может, значение карты важное, старший аркан, важное указание. Значение карты может развернуться как в одну сторону, так и в другую. Сейчас посмотрим. Настоящий момент. Я продолжаю говорить про ваше настоящее. Десятка мечей. Десятка мечей напоминает про недавнее расставание. Может быть, не такое уж недавнее, но болезненное, кризисное. Это кризисная карта. Она говорит, что любовь потеряна была. Прям буквально потеряли или потерялись с каким-то человеком, потеряли взаимно друг друга, потеряли взаимный интерес. А десятка мечей. Все кончилось болезненно, крайне неприятно, обидно, странно, противоестественно. Это вот такая карта. Но раз что-то кончилось, значит, что-то и было. То есть такую вот пустоту в прошлом, в недавнем, карты все-таки не показывают. Есть потеря, а значит, было что терять. Вообще вот здесь вот вы выглядите в этих картах человеком, который потери любви пережил и переживает сейчас в отшельничестве. Может быть, это осознанное отшельничество, может быть, вам даже сейчас так лучше одной, потому что, нет веры, знаете как, конкретному человеку, а значит, и всем не верим, в общем, и в себя, не верим, потому что все расставания расставание — маленькая смерть, в известной песне поется, да? То есть все расставания нашу самооценку очень роняют. Я думаю, что это основная проблема. Однако тройка кубков здесь как, знаете, такой луч света в темном царстве. А знаете, что карта говорит? Что вот это вот свое горюшко, связанное с потерей любви, вам есть с кем разделить. Вот эта вот тройка кубков — это ваши подружки, например, с которыми вы с удовольствием эту всю историю обсуждаете. Насколько это полезно, вот вас поддерживать, насколько все это, к чему это приведет, я не знаю. А также тройка кубков — это легкий намек такой на любовный треугольник. Тройка кубков — это именно любовный треугольник. То есть ваша любовная история так или иначе закончилась из-за какого-то треугольника. Может быть, буквально любовного, когда вот есть выбор, ревность, соперничество. А может быть, это просто руку приложил кто-то третий, знаете. Условно говоря, какая-то гипотетическая будущая свекровь развела, да. То есть вот человек... В общем, есть третий человечек, который вот там вот что-то вот покопался, вот поковырялся и испортил вашу любовную историю. Сейчас про настоящую еще одну карту давайте так. Жрица с отшельником выпадает. Гадаете вы, может, правильно, что гадание смотрится, но по большому счету вы к отношениям новым не готовы. Вам очень
Не то чтобы хорошо, не весело, конечно, в одиночестве, но это для вас единственное, естественное, единственное допустимое сейчас вот состояние. Именно вот жрица с отшельником. Сижу, думаю, переоцениваю себя, мечтаю, рисую в альбомах. В общем, такое, знаете, вот через расставание, через одиночество духовное рост, какая-то инициация, какое-то взросление идет. Но интересная карта. Посмотрите, расклад наполнен драматизмом. А до будущего мы пока не добрались, смотрим дальше. Итак, главный вопрос гадания. Ваши перспективы в личной жизни, ваше будущее. О, перевернулись карты. Давайте поверим случаю, поверим колоде. Кто перевернулся? Тройка. Да. Ну, не знаю. Пока без хороших новостей карты усугубляют. То есть печалиться. Вот эти печали, связанные с личной вашей жизнью, все-таки сильно быстро не уйдут. Завтра все не поменяется. Придется еще подождать. И придется еще подождать. То есть 2 раза карты одно и то же говорят. Но знаете, это и совет для вас. Вы выращиваете в себе это. Вот смотрите, 3 кубков и 3 мечей. То есть вы в себе пестуете, лелеете вот это самое разбитое сердце. Вам нравится, может быть, переживать эту рану, обсуждать ее с кем-то. И вы вжились в образ. Образ, ну не знаю, там брошенки или сбежавшей невесты, неважно. Но очень много лишних переживаний. И из-за этого вот идет такой вот избыточный потенциал, да, печали какой-то. Поэтому перспективы в личной жизни, они пока не могу. То есть сильно скоро, скорых перспектив мы не видим. То есть все-таки придется ждать. Сколько, а тут уже личное дело каждого. Это сколько вы себе намерили. Потому что для кого-то это долго ждать, там, знаете, 3 дня. А для кого-то 3 года. Это все зависит от вашего гороскопа рождения, от транзитов, которые сейчас на небе, от, естественно, от того, насколько вы экологично и грамотно просите Вселенную, допустим, избавить вас от одиночества. Хороший расклад, но печальный пока. Но какой откровенный. Посмотрите, как карта откровенная. Сегодня такой день. Вот когда я гадаю, такой день. Тадам, будущее. Ну, что-то приходит в движение. По крайней мере, вот так, как теперь, все не останется. То есть ближайшее ваше будущее, ну какая тут перспектива? Завтра, послезавтра, не знаю, через месяц, через там, 3 месяца, через полгода. По крайней мере, все придет в движение. 7 жезлов. Да, она такая очень хлопотная, конкурентная, ревностная. Вот что вам доведется полюбить снова сильно, карты пока не говорят. А вот что придется ревновать, может быть, тоже снова и снова сильно, карты говорят. В то же время 7 жезлов кто-то будет добиваться вас. То есть это такое схватка, момент конкуренции, это борьба за ваше внимание, за ваше сердце. Посмотрим, чья борьба, кто принимает участие в этом рыцарском турнире. О, 5 с 7 жезлов. Ну, горячие деньки вас ждут. После периода одиночества, застоя, такая какая-то бешеная популярность. Она не всегда на пользу, она не совсем всегда приятная, но это именно такая вот борьба, схватка. То есть кто-то требует к себе вашего внимания, отчаянно за него борется. Интересная пара, кстати, очень редко вот эти 2 карты, такие похожие, такие разные, ложатся рядом. 5 и 7 жезлов. Максимальное сравнение одного человека с другим. И опять же, возможный вариант. Вы сравниваете потенциально каких-то своих женихов, вас сравнивают тоже с кем-то. Но это именно ревность, это конкурентная борьба, это перетягивание одеяла, это такое вот, знаете, когда любовь — война, как в песнях иногда вот поют, в каких-то некоторых таких композициях. Вот, то есть это... Но это интересно, по крайней мере, это живо, перспектива, да? Популярность у вас какая-то будет. Не скажу, насколько будут любить, не скажу про серьезные намерения некого, да, персонажа, но то, что вас будут ревновать сильно и доставать этой ревностью,
Вот и портрет появился. Король кубков. Как мы его ждали, король кубков. Ревность оправданно, уместно, можно сказать, потому что он любит. У него вот этот кубок, это такое символическое его сердце. Как помните, да? Как хрупкий драгоценный бокал, я сердце вам несла. Вот он несет вам вот это сердце. Король кубков, портрет такой. Во-первых, это водный человек, если отсылка к гороскопу нужна, да, рак, скорпион, рыба. Во-вторых, это человек, который умеет рассказывать о чувствах, показывать их через букеты, не знаю, свидания какие-то, прогулки под луной, стихи и так далее. Всегда ненадежный, но всегда жутко-жутко романтичный. Нравятся вам такие? Не знаю, мне нет. И вот такой портрет. Король, не старше, не младше примерно вашего возраста. Очень-очень много будет говорить. И очень-очень много будет ревновать. Впрочем, девочкам это часто нравится, потому что если ревнует, вроде как даже кажется, что и любит. Это вовсе не так, уверяю я вас, вместе со всеми психологами мира. Ну, так принято считать. Когда сцена ревности кто-то кому-то устраивает, это проявление любви. Это проявление других проблем с головой и с головкой, да, ну, так принято считать. И двойка пентаклей вам здесь на закуску. Интересный, очень яркий сценарий, конечно, карта описывает. Двойка пентаклей означает момент вашего выбора. Это не будет тот человек, про которого вы однозначно скажете: да, вот, все это мое, я его всю жизнь ждала, это прям моя вторая половинка. Нет. Вы будете, вот видите, как наша героиня здесь на карте, да, она взвешивает, она вот у нее поровну, в одной руке, в другой, что лучше, хуже. Это может быть наличие двух каких-то перспектив, две развилки, две судьбы, два человека, которые зовут на свидание. И вы будете выбирать, встречаться или не встречаться. Выбор легкий, дастся легко. Вообще в вашем ближайшем любовном будущем его можно назвать приключенческим. То есть здесь жанр именно экшен, приключенческий такой выпадает. И у вас получится легко к этому отнестись. То есть повеселитесь в меру, почувствуйте себя богиней в меру. Спасибо.